Выйти из тени, сомнений, страха, иллюзий и смерти. Да, может там стараемся его поломать. Все. Вот это так вот нажрут камни, колет. Это у нас получается как бы такое как бы вместо дров камни наломанные, открытые чувством. Так вот, настоящий костер с любовью, это мужской, это вот костер из камней. Разбил вот. Слушай, что-то так ты реально разогнался, тут столько уже раскалывал камней. То ударчиком, то еще как-то, вообще круто. Можно взять процесс, то еще вы тут скажете, что вот столько тут камней, разбиты, причем разным образом, такие вот толстые. Вот. Все, что еще скажете, что мы тут придумываем, как всегда. О, все видели? Вот так вот у нас тут. Такие абсолютно жиры, разные камни вообще. Речка. А камни такие, ух, аж вот. Крепкие. Премьеру такой камушек взял. Ничего, повысится. Это такой камушек. Видно, что он такой весь монолитный. Толще, чем кулак, блин. Ничего. Ничего, чувство близко, кстати, очень. Рядом, резкое чувство. Такое, понимаешь, такое ощущение, будто чуть-чуть, вот раз. Вот, типа, такое ощущение. Он пробовал в другой стороной, что ли, обернуть. Да. Или неудобно будет бить. О! Есть! Вот так вот, чтобы вы ничего не говорили. Смотрите, какой камень. Жесткий. О. Да, он, блин, толще, чем мой кулак, я вам отвечаю. Смотрите. Смотрите, какой он толстый. О. Мы тут только всего лишь на камеру сломали, просто типа как это получилось. Поговорили о тех темах, которые нам давал Шавкат и некоторых практиках боевых искусств, буквально пару предложений. Потом раз, и я тут смотрю, просто продемонстрировал на пальцах, он смотрю, а тут Шамат разошелся, у него тут целый, смотрите, я же говорю, костер уже из камней. И еще он таких булыжничков, там булыжнички ломать. Сначала камушки, потом пришел на булыжнички. Вот так, ключ дракона. И ниндзяцу.